Негативные явления Недативным. будут. Ну, во-первых, прежде всего рвется эмоциональная связь. Когда мамочка испытывает боль, она старается занять определенное положение в родах. То есть ниточка между ними не прерывается. Они как единое целое. Когда мама начинает обезболиваться, меньше чувствует боли, ребенок продолжает чувствовать и стресс, и страх в родах, все это ребеночку присуще, физиологические моменты не, не столь приятные, там, нехватка кислорода может быть ему в родах, то между ними это нить рвется. И ребенок как бы оказывается сам по себе, без материнской поддержки. Здесь получается, мама на первый план поставила собственное «я», вы акцентировались только на своей боли, и вы не думаете о… Ребенки, которые сейчас как никогда требуют от вас помощи и поддержки. Разумело, это в на на энергетическом, а на на физиологическом. в физиологическом плане. И если не... мама, допустим, лежит, она меньше испытывает боли, нет нужды э, как-то работать со своим телом, занимать определенные позы. Вы не помогаете ребеночку продвигаться по родовым путям. Таким образом, ребенок может и неправильно вставление головки может произойти, то есть может осложниться течение родов. Плюс все медикаментозные средства, попадая в общий кровоток, могут ввести ребенка в состояние медикаментозного сна. Бывает иногда такое, что роды пошли несколько непредсказуемо, ввели медикаменты, потужной период, и не успели утилизироваться вот эти вот медикаментозные средства. И ребенок рождается в медикаментозном сне. Вместо того, чтобы ему дышать, он спит. Его что? Начинают реанимировать. Поэтому, пожалуйста, не нарушайте ход природы. Только по строгим показаниям. Это помогут вам определить врачи. Самим просить уколы не надо. Я знаю, что найкраще такое снеболыния вот может сделать человек, або потому... да. Коханные, а вы, то есть, зрядных, да, так, вы будете его держать за руку. Да. Ой, это эмоциональный язык такти. Обязательно. А... Это та золотая пелюля, которую никакие медикаменты, никакие мы врачи своим самым прекрасным отношениям не можем дать, то, что могут дать родные и близкие. Мы коснемся да, сейчас вот второго периода родов. Угу. С момента того, как открылся цервикальный канал, произошло полное открытие шейки, начинается второй период родов. Он называется потужной или непосредственно рождение ребенка. В этот момент мамочка трудится, наступают потуги. Она уже несколько в таком приподнятом настроении, потому что остались считанные минутки, секундочки до встречи с малышом. Кстати, здесь тоже очень важна и колоссальная поддержка кого-то из родных или мужа, где женщине чисто физически надо помочь тужиться. Плюс эмоциональная поддержка, конечно, такая командная работа, подбодрить мамочку, сказать, что она делает все правильно, что она умничка. Девочки тратят на роды колоссальное количество энергии и физических сил. Вот роды – это тяжелый физический труд, но очень благодарный. Вот. И вот как раз в конце потужного периода и появляется наш малыш. Рождение головки, тельца. А что у вас происходит после того, как народилась маленькая дитина? Что а происходит с ней? Как проходит такой процесс нового Малыша сразу мамочки выкладывают на голый живот и голую грудь, сохраняя тем самым тепловую цепочку. И вот эту вот э, ниточку, которая связывает маму и малыша, то есть, наконец-то они соединились, да. Мама лицезрела его, увидела, приняла на грудь, согревают его, обтирают пеленочками, одевают шапочку, носочки. Мамочка его целует, и папа рядом, или кто-то из родных. И обязательно благословить ребенка в этот момент, дать ему защиту. И обязательно поздравить его с днем рождения. Дякую, вам, пані Валерія, за ваші коментарі та поради. Нагадаю, що нове народження буде вдалим і все вийде добре у всіх наших майбутніх матусь. Да. Дякую вам. Я всім нашим мамочкам желаю, щоб роди для вас стали настоящим праздником, днем рождення ваших діток. Ось і настав той довгоочікуваний момент. На руках лежить ваш новонароджений малюк. Він тільки не народився і вже змінив ваш світ. Він відкрив почуття безмежної любові у своїх батьках. Ви і ваш чоловік навіть не уявляли, наскільки ваше диво може бути крихітним. Про перші години життя дитини дивіться далі у сюжеті. При народженні кожної дитини у пологовій залі присутні неонатолог, спеціаліст зі здоров'я маленьких діточок. У перші хвилини після народження він оглядає малюка, міряє зріст і вагу, дає оцінку за шкалою абгар. Якщо буде потрібна медична допомога, неонатолог зможе виконати необхідні дії. При удолітрительному стані, при нормальній беременності протікаючи при нормальному вісі, при громкому крікі, при нормальних рефлексах і при удолітрительному стані ми виклами обрабатуємо рібенка і викладаємо рібенка до оброботки мамі на грудь. для контаминации. и бывают случаи, когда мы выкладываем даже и папам на грудь для, для совместного, так сказать, пребывания. Это случаи, когда кислоревосечение, сечение, когда мамы под наркозом, а так вообще обычно маме на грудь выкладываем ребенка сразу после рождения. А нормальное Приеду... состояние это какой? Какой вес должен быть, какой рост? Какой нормальный считается? Ну Но это вес больше 2,5 с Рост должен быть более 47 сантиметров. Это доношенность, признаки доношенности. Громкий крик, кожные покровы должны быть чистые, розовые, рефлексы периода новорожденности должны быть достаточно активными и активный, достаточный мышечный тонус. Это входит все в понятие, как удовлетворительное состояние ребенка при рождении. Новонародженій дитині в пологовій залі прив'язують клейончасті браслети на кожну ручку, де пишуть прізвище мами, стать дитини, вагу і зріст, дату і час народження. Ці браслетики залишаються на руках малюка до виписки. Здоровій дитині в перші 12 годин після пологів роблять щеплення від гепатиту Б. Але якщо з якихось причин ви проти, то можете відмовитися. Есть свои показания, есть свои противопоказания, но данную прививку можно сделать и позже, в двух-трехмесячном возрасте. То есть она идет в комплексе с другими прививками. То есть в большинстве случаев у мамы почему-то в последнее время отказываются от данной прививки, учитывая адаптацию новорожденных детей и так далее. И так далее. У пологових будинках усім дітям на другу-третю добу після народження роблять ультразвукове дослідження головного мозку. Це абсолютно нешкідлива і безболісна процедура, що не має вікових та часових обмежень. При необхідності УЗД може виконуватися багаторазово протягом доби. Можуть оглядатися навіть недоношені діти вагою менше одного кілограму. Тільки для малюків використовуються спеціальні датчики. В этом кабинете ультразвуковой диагностики проводятся исследования сердечно-сосудистой системы, органов брюшной полости у новорожденных детей, детей грудного возраста, ультразвуковое исследование головного мозга. Ультразвуковое исследование головного мозга, нейросонография, это метод исследования, предназначен для новорожденных деток и детей грудного возраста, новорожденные дети с первых часов жизни. Проводится через большой родничок. Это серия сканирований головного мозга под различным углом через роднички мозга и височную кость. При сканировании мозга выявляются различные патологические процессы, ишемические поражения головного мозга, геморрагические кровоизлияние в головной мозг, гидроцефалия, пороки развития, опухоли. Ультразвуковое исследование, это появилось буквально недавно, буквально последние десятилетия. Это помогает доктору в определении какого-то диагноза, если вызывает какое-то состояние смущения. То есть возникают какие-то вопросы. Есть определенная категория, которую нужно делать, если есть какая-то клиническая картина. Тобто, неврологічна симптоматика, які трудні роди, э, роди були з прийменком вакуум екстрактора, плода і так далі. Це одна група дітей. Друга група дітей це маловісні діти. Ми практично всім ділимо маловісним дітям з масою тіла менше 2000 тисяч грамів, всім ділам по необхідності. Перше щеплення БЦЖ роблять новонародженому ще в пологовому будинку. Це необхідно, щоб в організмі малюка сформувався протитуберкульозний імунітет. Який дозволить захистити його організм від захворювання при первинному інфікуванні туберкульозом і подальших контактах з туберкульозною інфекцією, а також при виникненні захворювання запобігає розвитку генералізованих форм туберкульозу, і це добре, тому що в умовах епідемії туберкульозу діти і в подальшому дорослі повинні бути захищені від цієї хвороби. Она практически проводится всем доношенным детям с массой тела более 2500 грамм при удовлетворительном состоянии. И обычно она не вызывает каких-то осложнений, делается она в левое предплечье, в верхнюю треть. И проводится это в родильных стационарах обученными медсестрами, которые имеют допуск, имеют квалификацию, имеют для этого определенный достаточный опыт. Усі процедури виконані. Тепер матуся з кригіткою відправляють на виписку. Готуватися до цього урочистого дня треба заздалегідь. Маляці буде необхідно ситцева і фланелева полюшки, ковдра, вовняна або байкова, в залежності від сезону. Чепчики тонкі і теплі. У холодну пору додайте шапочку, сорочечки, ситцева і фланелева, підгузка, куточок та стрічечка, блакитна чи рожева. Тепер ви у повній готовності. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання, пишіть їх на електронну адресу. Пас І ми разом з досвідченими спеціалістами обов'язково знайдемо відповіді на них. Це була остання сторінка нашого сімейного тележурналу Світ родини. На сьогодні все настав час прощатися. З вами була я, Христина Пасічник. Держіть вашу родину та нехай щастить.